четверг, 16 апреля, над Вязьмой и районом пронесся штормовой ветер. Это стихийное явление заставило поволноваться жителей города и района. Нам удалось снять кадры, когда ветер срывал облицовку крыши здания спортивного клуба «Текстильщик». Как видим, летящие с крыши плиты покрытия представляли реальную опасность для прохожих. Сейчас последствия этого стихийного явления устраняются. В частности, восстанавливаются поврежденные линии электропередач, убираются, распиливаются и увозятся с улиц и дворов поваленные штормовым ветром деревья, чем занимаются соответствующие службы нашего города.